single day I'm gonna make something great. That's my way. Every single... Приветствую, друзья мои! Зовут меня Степан. На дворе зима, январь месяц. Сейчас минус 10 градусов на улице. Видите, очень снежно. Мы с вами находимся на строящемся объекте, где относительно недавно был установлен очень интересный камин. И, когда, как не сейчас, зимой проверять, насколько же камин полезен для дома. Других источников тепла в доме нету. Ну и пойдемте посмотрим, что там происходит, как все это выглядит. Особенность этого камина в том, что он сделан из такого практически уникального материала. Называется он талькомагнезит. Он по-разному называется у разных производителей, потому что многие производители используют его в своих каминах, в первую очередь там в оформлении. Где-то он встречается под названием талькомагнезит, где-то вы увидите там талькохлорид, похожий материал, там только составом он отличается немножко. Значит, стеатит, он же мыльный камень, про него очень много информации в интернете. Интересен он тем, что это теплоемкий материал. Это такая, природная, скажем, альтернатива кирпичу. Материал, как и кирпич, он накапливает тепло в себя. Вот как раз сегодня наша задача посмотреть, как быстро он нагреется и до какой температуры. И потом он очень долго это тепло отдает. Давайте посмотрим саму облицовку, то есть какие у нее габариты, потому что кому-то может понравиться именно оформление такого камина. Значит, это 92 сантиметра по ширине. Вот это подвышенная версия, потому что есть возможность заказать эту облицовку и меньших габаритов. Можно вообще заказать любую облицовку, мы можем ее прорисовать. В принципе, если там дизайн у вас подразумевает ее сделать там ниже, выше, шире, то нет никаких проблем. Это такое более-менее стандартное решение. Вот 92 сантиметра по ширине. Значит, общая высота 1,68 м и глубина у нее 62-62,5 сантиметра. Стены здесь деревянные. Можно было камин, конечно, поставить еще ближе к стене, но не было такой необходимости. Вот, он стоит на таком безопасном расстоянии, где-то, наверное, сантиметров около, почти 40 сантиметров. Если вдруг хочется посидеть у огня и не настолько важен вот этот вот эффект накопления тепла, то камин можно использовать как традиционный конвекционный. Видите, здесь стоят решетки конвекционные, снизу размер 17 на 49. Стоит решетка сверху, тоже размера 17 на 49. И покажи, две решеточки стоят по бокам, вот здесь вот снизу и еще одна сверху. И вот обратите внимание, что наверху установлены решетки с жалюзи. Значит, когда нам не нужна конвекция, когда нам не надо нагревать воздухом помещение, то вот эти решетки закрываются. Сейчас мы будем держать их открытые. Для чего? Потому что нам интересно и поднять температуру воздуха здесь в помещении, и когда она прогреется уже градусов хотя бы где-то до 13-15, мы тогда закроем вот эти решетки. И тепло не будет так интенсивно выходить из облицовки, зато будет быстрее нагреваться вот этот камень. Ну что, давайте подождем хотя бы минут 30 и посмотрим, насколько нагреется вот этот камень там, за полчаса или за час, насколько поднимется температура. И здесь, и температура облицовки. Сейчас была небольшая пауза, и сходили мы, принесли еще
охапку дров. Вообще по поводу дров, да, вроде много я там и закладываю, и еще принес. В общей сложности, вот сколько у меня в багажнике лежало, где-то килограмм 10, ой, 10, 2 раза по 10, это вот килограмм 20. Мы здесь и истопим. То есть, если суммарно, это где-то порядка, сколько, 3, 20, ну, порядка 60 киловатт мы постараемся получить и на все это помещение. Частично пойдет на нагрев воздуха, ну и частично пойдет на нагрев этой облицовки. Расскажу кое-что интересное про этот камин. Как я говорил, не первое знакомство заказчика с этой каминной топкой. И в соседнем маленьком домике, он там за окном, тоже стоит такая каминная топка, но обложена она кирпичом. И история вообще, как сюда попал этот камень. Значит, заказчик уже был с ним знаком, он строил баню, и у него был кирпич из талькохлорита. Вот. Заказчик увлеченный очень человек. Он решил провести эксперимент. То есть везде же говорится о том, что талькохлорид это камень теплоемкий. И он взял кирпич обычный керамический и взял кирпич из талькохлорида и положил их в духовку оба. Разогрел максимально эту духовку градусов там, до 250-300, ну 250. Вы можете сами, к слову, провести такой эксперимент в духовке. И положил два материала, так вот кирпич остыл, ну если не в 3, ну как минимум там, в 2 раза быстрее. Я полагаю, что масса кирпича была все-таки поменьше, это сыграло свою роль. Вот. Но и отдает только хлорид действительно тепло дольше. Дольше насколько? Можно посчитать точно, и мы, возможно, с вами займемся в одном из видео ближайших этими расчетами. Но для простоты понимания где-то примерно процентов на 30. Заказчику понравился сам материал, что он действительно тепло накапливает и долго его отдает. И, в общем-то, было принято решение, обратился он как раз вот с просьбой помочь отыскать ему вот такого плана готовую облицовку. Еще особенность одна этой облицовки, она собирается без всяких клеев. Внутри вот у этих элементов это все отдельные элементы. Приходят они в коробке подписанные и все по отдельности. И собираются вся эта облицовка при помощи ключей и, в общем-то, напрямую. То есть в пазике ставится такая металлическая пластина, и сверху ставятся следующие элементы, и, соответственно, движения никакого нет. Собирали здесь этот камин, не наша монтажная бригада, но происходило это не в целях экономии, а, как я уже говорил ранее, заказчик очень увлеченный человек, и ему многие вещи нравится делать, экспериментировать, пробовать самостоятельно. Эта облицовка на объекте разбиралась и собиралась 3 раза. Первый раз на сухую, второй раз ее там собрали стопкой, третий раз поменяли тут некоторое расположение, ее разобрали, снова собрали. Вот. И весь этот процесс не занимает практически времени. Вот. Очень удачное решение, потому что представьте, что если вы делаете какой-то короб из, не знаю, даже если вы делаете его из суперизола или там гипсокартон с ватой вдруг еще, то это какая-то такая серьезная конструкция, и если камин однажды в вашей жизни придется переделать, то это, конечно, целый трэш. То есть это все надо будет разобрать и делать ремонт, в общем-то, во всей комнате.
В случае с этой каминной топкой бывает так, что люди куда-то переезжают из дома в дом, ее можно будет забрать с собой. Ну, то есть буквально за час ее разобрать, упаковать и увезти, просто отключив топку от дымохода. При этом, если не привязывать ее к стенам, то, ну, соответственно, и отделку вы тоже трогать не будете. Вот такая интересная особенность. Она вроде как не сразу очевидная, но она вот такая есть. Камень наш медленно, но верно прогревается. Ну, вот здесь уже горячо, совсем горячо. 48 градусов. Вот этот камень прогрелся до 20. Я напомню, что когда мы только приехали, камушек был такой, ну, холодный. Здесь всего 2 градуса было. Давайте еще заглянем внутрь. Топка греется, конечно, безжалостно. Сама температура трубы 200 градусов. Температура на поверхности камня 44 градуса. То есть, видите, камень начинает прогреваться. Еще интересно, что для еще большей аккумуляции тепла заказчик поставил на топку еще дополнительно, видите, кирпичи из талькохлорита. Так, показать вам кирпичик. Вот он, видно? Он горячий, я его уже не достану, не потому что он тяжелый, хотя он реально тяжелый. Он, ну, тяжелее, наверное, раза в 2, как минимум, чем кирпич обычный. Ну вот, и сам этот кирпич, это верхняя его часть, он нагрелся до 60 градусов. А вот нижний кирпичик, сейчас я померяю, попробую. Ну, вы знаете, уже там градусов почти до 100. Да, до 120 градусов. О, ну и в самой комнате уже теплее, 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 теплеет. Вагонка прогрелась до 27. Ну, в комнате уже, видите, мы когда зашли сюда, изо рта шел пар. Сейчас пар уже не идет. Ну и мне действительно не то, что даже тепло, мне жарко. Вот боковины греть еще надо. Еще пока недостаточно они прогрелись. Ну, вы знаете, температуру облицовка начинает набирать быстро. Уже, я думаю, конвекции здесь не нужно. Я закрою вот эту переднюю решетку и попробуем нагреть облицовку немножко быстрее. Так, вот тут есть такая особенность, это принято решение заказчиком, можно было сделать по-другому, да и вы, в общем, тоже вольны сделать и выбрать вариант немножко другой. Значит, смотрите, вывод трубы сделали сверху на облицовке. Подойди, давай покажем людям. Вот. И здесь внутри, за вот этой верхней решеткой, стоит труба. Из силиката кальция сделан вот этот короб. И он установлен прямо на облицовку. То есть в плитах сделано отверстие. И вышла труба и пошла, подключилась в дымоход. К слову, дымоход это шидель керамический. Как я говорил неоднократно, называется в России эта система УНИ. В Беларуси система эта называется Ронда Плюс. Почему? Тема не этого видеоролика, но так оно есть. Как можно было сделать по-другому? Да, можно было подключиться сбоку. То есть в данном случае посчитали, что от трубы тоже будет какая-то еще теплоотдача. Ну, плюс, возможно, как-то виделась вот эта конструкция сверху.
Вот. А на самом-то деле можно вырезать отверстие вот здесь сбоку и подключиться прям сбоку к дымоходу такой же вот черной трубой. Можно даже заказать облицовку, когда у вас, я напоминаю, что вот эти вот все вещи, они заказные, мы можем спроектировать под вас форму почти любую. И вот этот дымоход, он может стоять прямо внутри камина, если это актуально, или можно заказать сантиметровую плитку, которой можно обклеить дымоход, он тогда будет как в общей композиции. Друзья мои, мы находимся здесь на объекте уже 3 часа, и в целом мы уже будем, конечно, закругляться. Сожгли мы где-то сколько килограмм, 15, может 17 дров. Я сейчас закинул буквально еще несколько поленьев. Немножко дров здесь осталось, но уже подбрасывать не буду. Облицовка уже очень прилично разогрелась. Значит, смотрите, вот эти плиты, которые находятся вокруг по периметру топки, и вот эти верхние, они прогрелись свыше 80 градусов. Ну, вот это конкретно плита 93. Самые холодные плиты, те, которые наверху, они прогрели где-то градусов до 35. Вот этого объема дров хватило для того, чтобы нагреть почти 800 килограмм камня. Нагреть комнату, я не скажу, что здесь совсем тут температура такая жилая, потому что здесь сквозняк, но в целом здесь более-менее комфортно находиться. Я думаю, что если бы здесь не было лестницы на 2-й этаж, были закрыты двери, то вот для отопления там 30-36 квадратных метров вот этой облицовки, топки было бы более чем достаточно. Есть еще одна интересная штука. Значит, люди, которые здесь работали, спустились сверху вниз и сказали, что наверху на самом-то деле еще теплее, чем внизу, потому что через вот этот лестничный проем шурует горячий воздух, не холодно вам там было, мягко говоря. Вот. Ну, а сам камин, вот этот, он остынет уже ближе к утру. С утра я здесь, скорее всего, не появлюсь. Единственное, что, конечно, позвоню заказчику, попрошу, вы скажете ему, в каком состоянии камин. И если будет кому-то интересно, действительно ли облицовка была теплая до утра, пишите в комментариях, я обязательно отвечу. Обязательно еще хочу вернуться в этот дом, потому что помимо того, что хочется посмотреть камин уже в законченном интерьере, я с огромнейшим удовольствием познакомлю вас еще и с интерьером, потому что дом уникальный. Здесь очень много, ну не то, что очень много, здесь практически все это такая ручная работа, это какие-то уникальная резьба. Я буквально вам покажу, что весь дом будет вот в таком вот интереснейшем стиле. Вот там баня, мебель, предметы интерьера. Все это будет выполнено примерно вот в одном стиле. Я понимаю прекрасно, что такой стиль подходит и нравится далеко не всем, но тем, кому он будет действительно интересен, я думаю,
будут ждать, потому что я еще постараюсь и подробно рассказать о том, как это делалось, и, если получится, познакомлю вас еще и с людьми, которые это все делают руками. Если у вас, я очень надеюсь, что остаются вопросы, потому что вот к этому камню теплонакопительному я собираюсь еще не раз возвращаться и знакомить вас и с каминами, и по способам обработки камня, и формы различные его покажу. То есть задавайте вопросы, я с удовольствием буду освещать какие-то полезные для вас лично вещи в своих видео. Меня зовут Степан, камины я продаю по всей России, по Беларуси. Обращайтесь за консультацией, если вам удобно приехать в Москве пообщаться лично, с огромным удовольствием это делаю. Главное, давайте согласуем немножко время. Вот. Если вы находитесь где-то далеко, то пишите комментарии. Мой Viber и WhatsApp, в принципе, они тоже всегда доступны. И будем с вами общаться и выбирать нескучные отопительные приборы. Степан знает. Всем счастливо. Пока. Every single day